поправки. Хочешь внученька, чтобы тот хороший очень парень всегда лишь на тебя одну смотрел? Хочу, мамочка, хочу. Тогда постарайся не попадаться ему на глаза 3 года. Почему? Видел он тебя. В грязи испачканной. Маленькой, беспомощной малявкой. Таким образ твой остался в нем. Через 3 года станешь ты взрослее, краше и умнее, если постараешься сама. Постараться очень буду, только ты мне, бабулечка, скажи, как стараться, как? Все тебе секреты я, внученька, расскажу. Краше всех цветочков на земле ты станешь. Любоваться тобой будут люди. И тебя ты сама любимых сможешь выбирать. Если постараешься сама. Я стараться очень буду, только ты мне скажи, бабушка, как стараться, как? Поутру вставать пораньше. Ты в капризах валишься по утрам. Там бежать к ручью. Там омываться чистой родниковой водой. Возвратясь домой, немного кашки пьешь. Ты сладких ягод требуешь всегда. Зачем же дома мне стараться, если не увидят меня? Как утром вставать не пораньше? Как ручейка, как ручейка купать? Как кашу делать? Этого система не увидит. Но старание о тебе красою отразится внешне. Немка старалась следовать бабушкиному совету. Не всегда у нее это получалось. Но тогда бабушка садилась на краешек кровати и говорила: если не встанешь пораньше, солнышко, не побежишь к ручью, в этот день